Основное отличие волновой оптики от диэлектрической в том, что мы убираем представление о световом луче. Вот давайте нарисуем световой луч, уберем его и говорим, лучей не существует, существует волна. И нарисуем волну. И главная характеристика волны – это расстояние между соседними горбами или соседними впадинами, это лямбда, длина волны. Распространяется волна со скоростью c, и это c 2, фактически 3,0 на 10,8 метров в секунду. Скорость электромагнитных волн в вакууме. Это и есть скорость света. c оказалась связанной с свойствами вакуума, эпсилон нулевое и мю нулевое. То есть она не является независимой константой, или сказать более точно, эпсилон нулевое и мю нулевое, электрическое постоянное вакуума и магнитное постоянное вакуума не являются случайными величинами, они связаны со скоростью распространения света в вакууме. Скорость распространения света в веществе – это корень квадратный из эпсилон нулевое и мю нулевое, и она еще в n раз меньше. Расчеты показывают, что здесь еще эпсилон и мю. Диэлектрическая проницаемость вещества и магнитная проницаемость вещества. Поэтому, строго говоря, то, что мы называли показателем преломления Снеллиуса, это корень квадратный из эпсилон мю. Это определяется диэлектрическими и магнитными свойствами вещества. Ну, еще раз подчеркну, основное отличие волновой оптики от диэлектрической, что мы убираем представление о световом луче и вводим представление о волне. Волне, которая имеет свою длину, амплитуду, само собой, колебаний и скорость распространения c. И первая тема, которую мы рассмотрим, это интерференция света. Сначала маленькое повторение. Нам сегодня понадобится принцип суперпозиции электрического и магнитных полей. Значит, что говорил принцип суперпозиции? В прошлом году мы его очень аккуратно, внимательно изучали. Принцип суперпозиции говорит, что вектор напряженности электрического поля, создаваемый несколькими зарядами, может быть найден как векторная сумма напряженностей, создаваемых каждым из зарядов в отдельности. E1 плюс E2 и так далее плюс En. То же самое для магнитного поля. B равняется B1 плюс B2 и так далее. Учитывая, что скорость распространения света связана с электрическими и магнитными свойствами среды, мы можем сказать, что фактически свет можно рассматривать как сложение волн, точнее сложение напряженности электрического поля и индукции магнитного поля. И это обычная, точнее векторная сумма, то есть так называемое линейное сложение. Из механики, ребята, вы знаете, что для того, чтобы скомпенсировать силу F, нам достаточно приложить обратную силу. Какую? Минус F. И тогда суммарное действие будет занулено. Для того, чтобы скомпенсировать импульс МВ, нам достаточно приложить или навстречу пустить еще один шарик с импульсом минус МВ. И я получу нулевой импульс, а здесь получу нулевую силу. Естественно. И возникает разумный вопрос, а человек существо любопытное, а смогу ли я погасить свет чем? Светом. Что будет, если я пущу одну волну навстречу другой? Смогу ли я сделать так, чтобы, включив один источник, создать свет, потом, включив второй, создать не свет, а тьму?